Доброе утро! Можжевельник – терпкий запах. Он его накопит в лапах. Оборви его немножко, а потом свари с картошкой. В можжевельнике содержится огромное количество эфирных масел, благодаря которым растение имеет неповторимый аромат. При высыхании масла выделяются наружу и оказывают благотворное влияние на нервную, кровеносную и дыхательную систему. Вот почему я рекомендую держать дома различные поделки и подушки из можжевельника. О том, что наши предки высоко ценили силу можжевельника, говорит тот факт, что в XVII веке на Руси существовала ягодная повинность. Шишкоягоды, собранные в большом количестве, везли в Москву в аптекарский приказ. Там из них добывали можжевеловое масло и спирт, которые затем широко применяли в медицине. Шишкоягода можжевельника обладает бактерицидными, противовоспалительными, спазмолитическими и мочегонными свойствами. Настои из плодов используются при отеках, заболеваниях мочевыделительной системы, а также как противоглистное и желчегонные средства. Можжевеловый чай полезно пить при заболеваниях легких и бронхов, так как он разжижает мокроту, способствует ее лучшему отделению и успокаивает кашель. Масло из хвои можжевельника используют для растирания болезненных суставов и мышц при ревматизме, параличе конечностей, невралгиях и подагре. Несмотря на многие полезные свойства, можжевельник нельзя принимать дольше 1,5 месяцев, а также во время беременности и при почечной недостаточности. Научные исследования показали, что ни одно дерево не выделяет столько фитонцидов, сколько можжевельник. Эфирные масла содержатся в большом количестве во всех частях растения. Кроме того, в корнях много дубильных веществ и сапонинов. Хвоя богата аскорбиновой кислотой, а в шишкоягодах присутствуют микро- и макроэлементы – сахара, органические кислоты, красящие вещества и смолы. Горечь, которая содержится в шишкоягодах можжевельника, способна улучшать пищеварение. 1 чайную ложку плодов зальем стаканом кипятка. И сделаем все это в термокружке. Настаивать будем 4 часа. Принимать по полстакана 4 раза в день за 30 минут до еды. Это поможет избавиться от таких проблем, как изжога и несварение желудка. Так что будьте здоровы, без всякой химии.